Шагане ты моя, Шагане, потому что я с севера, что ли. Я готов рассказать тебе поле про волнистую рожь при луне. Шагане ты моя, Шагане, потому что я с севера, что ли, что луна там огромней в 100 раз. Как бы не был красивший раз, он не лучше рязанских раздолий. Потому что я с севера, что ли. Я готов рассказать тебе поле, эти волосы взял я у ржи. Если хочешь, на палец вяжи, я нисколько не чувствую боли. Я готов рассказать тебе поле про волнистую рожь при луне. По кудрям ты моим догадайся, дорогая, шути, улыбайся, не буди только память во мне про волнистую рожь при луне. Шагане ты моя, Шагане, там на севере девушка тоже, на тебя она страшно похожа, может, думает обо мне. Шагане ты моя, Шагане. Еще одно стихотворение Сергея Александровича Есенина из цикла «Москва кабацкая». Про раздолье молодой души, про загулы молодые, которые были у каждого в жизни. И, ну, в общем, сейчас вы все поймете. Ты меня не любишь, не жалеешь, разве я немного некрасив? Несмотря в лицо, от страсти млеешь, мне на плечи руки опустив. Молодая, с чувственным оскалом, я с тобой не нежен и не груб. Расскажи мне, скольких ты ласкала, сколько рук ты помнишь, сколько губ. Знаю я, они прошли как тени, не коснулись твоего огня. Многим ты садилась на колени, а теперь сидишь вот у меня. Пусть твои полузакрыты очи, и ты думаешь о ком-нибудь другом. Я ведь сам люблю тебя не очень, утопая в дальнем, дорогом. Этот пыл не называй судьбой, легкомысленно вспыльчивая связь. Как случайно встретился с тобою, улыбнусь, спокойно разойдясь. Да и ты пройдешь своей дорогой, распылять безрадостные дни. Только нецелованных не трогай, только не сгоревших не мани. И когда с другим по переулку ты пройдешь, болтая про любовь, может быть, я выйду на прогулку, и с тобою встретимся мы вновь. Отвернув к другому ближе плечи и немножко наклонившись вниз, ты мне скажешь тихо «Добрый вечер». Я отвечу «Добрый вечер, мисс». И ничто души не потревожит, и ничто ее не бросит в дрожь. Кто любил, уж тот любить не сможет. Кто сгорел, того не подожжешь. Большое спасибо!